Мусор, который тебе точно стоит выбросить из головы. Первое. Мысли, что ты хуже других. Перестань сравнивать себя с окружающими. У каждого свой путь. Второе. Страх, что у тебя не получится. Пока ты боишься, кто-то уже делает. Ошибки — это часть пути к успеху, а не повод останавливаться. Третье. Убеждение, что уже поздно. Поздно — это никогда не начинать. Сколько историй о людях, которые добились успеха после 30, 40 и даже после 60 лет. Четвертое. Обиды, которые ты накопил. Они не меняют прошлого, но мешают будущему. Отпусти их и почувствуй легкость. Пятое. Сомнение в себе и в своих силах. Верь в свои силы, в свой потенциал, в свои мечты. Ты способен на большее. Просто сделай первый шаг.